Итак, мы поднялись на самый верх. Уже здесь, наверху, бассейны были побольше, но воды в них все равно было немного. Что-то никак не мог увидеть, где же люди делают такие красивые фотографии прямо с бассейна. Ну ладно. Наверху есть деревянный помост, где можно было немножко посидеть на лавочке и перевести дух. Уже тут туристов было побольше. Китайская группа пришла. Экскурсовод рассказывает им, сколько времени они могут здесь погулять. Тут надо будет снимать обувь с этой стороны им. И они идут вниз. Мы снизу пришли, они идут сейчас вниз туда. Вот они уже все готовятся, снимают обувь. И будут там ходить сейчас по этому белоснежному ковру. Мы пошли посмотреть, что тут и к чему. Оказывается, тут очень много интересного. На этом белом холме есть руины древнего города с богатой историей. Это город Иераполь или Иераполис. Его называют по-разному. Первые постройки тут появились еще во втором тысячелетии до нашей эры. Иераполис же был основан царем Пергама в 190 году до нашей эры. Несколько раз этот город был разрушен землетрясениями, но снова отстраивался. Само слово Иераполь означает «священный город». И гуляя тут, невозможно не восхищаться тем, какое же место выбрали строители для этого города. Мы, правда, не пошли в музей осматривать руины его, расположенные с другой стороны, потому что для этого нужно было специально выбрать время, чтобы не спеша все посмотреть. Уже вечерело, поэтому мы оставили это на следующий раз. Мы прогуливались по деревянной дорожке, аккуратно сделанной вокруг парка. Этот парк, скорее всего, не такой старый, как город, но сделан как будто очень-очень давно. Отсюда совсем не хотелось уходить. В этом месте нужно гулять не спеша. Хорошо приезжать сюда заранее и желательно, когда туристов немного, как сегодня. Благодаря этому нам удалось пофотографироваться и прочувствовать саму атмосферу города. Мы поняли, что приехав под вечер, мы не сможем долго побыть тут. В 7 часов вечера уже все закрывается, поэтому нужно было торопиться. Это место, конечно, идеально. Эмоции переполняют, когда смотришь вдаль и видишь пейзажи, которыми наслаждались люди тысячи лет назад. Нам очень повезло, что сегодня ясная погода, и мы смогли застать закат, который еще больше усиливал наши впечатления от этой поездки. Да, Иераполь — это уникальный город. Кстати, хотим посоветовать, если вы будете ехать сюда, заходите именно снизу. Тогда можно увидеть и всю красоту белых террас, и старый город. А если начинать сверху, то может не хватить сил идти вниз, а потом снова возвращаться наверх, так как территория тут очень большая. Это даже лучше, чем горячий источник в Чешме. Вот здесь маленький этот бассейн, но здесь так классно, так тепло. Я уже никуда не хочу уходить. А закатик, зайчик? А закат? Еще и закат.
Я пошел наслаждаться моментом. Залазь ко мне сюда. Все, в общем, мы пришли к мотоциклу. Сейчас будем ехать уже домой. Все наши камеры сели. Заряда нам не хватает. Так что следующее видео уже будет дома. Будем ехать сейчас домой наугад. Сюда всем рекомендую. Ребята, это райское местечко. Все, едем уже домой. Уже так потемнело, не слабо. Остановились немножко перекусить. До дома осталось 190 километров. Часа 2 и будем дома. Да. Да, 10 часов уже. Ну, через полтора часика будем дома.